Говорит Москва. Прослушайте сигналы точного времени. Начало шестого сигнала соответствует 6 часам московского времени. Париж доставить в срок. Нивы бабушке Терезе свежий праздничный пирог. Не летите в небе гуси, серый дождь мимо России. Наступила у бабуси ностальгия по Руси. Веселей, но своих не жалей и не бойся ночного леса. Жди меня. Не летите в небе гуси, ветер листья не крути, бродит пища в волчьем вкусе, а попробуй ухвати. Грусть, печаль мне сердце гложет, из последних сил креплюсь. Если доктор не поможет, сразу в речке утоплюсь. Стоматолог, ай, болит, скажу тебе мерси, спаси. Серый волк, я знаю ваши нравы, вы порой бываете неправы. Серый волк, оставьте кабинет, привет. Ай, болит, в лесу свои законы, зубы мне нужны для обороны. Ай, болит, овечка, я вернусь, клянусь. Серый волк, ей-богу, я не знаю. Ай, болит, ты видишь, я рыдаю. Ай, болит, мы связаны судьбой с тобой. Серый волк, ей-богу, я не знаю. Ай,
Ай, болит, ты видишь, я рыдаю. Ай, болит, мы связаны судьбой с тобой. Итальянцы любят пиццу, англичане любят грок. Мы же отправим за границу русский праздничный пирог. Не хотите мне в гости, серый дождь не на России. Наступила уда пости. Ай, болит в лесу свои законы. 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 Побывать в Париже – твой почетный долг. Только есть опасность – на свободе волк. Хоть по приговору волк зубов лишен, без людей хороших жить не может он. Без людей хороших жить не может он. Я без мамочки и без папочки путь отправилась из Москвы. Металла волчьей жизни идеал. Хорошо на сердце стало. С детства я люблю металл. Это челюсть, просто прелесть. Забыта грусть, печаль. На меня пускай смотрят искоса,
Машер, без так нас извините. Ах, Машер, куда вы так спешите? С чем пирог? Позвольте вас спросить, дружок. Серый волк, я сразу вас узнала. Все про вас мне мама рассказала. Вы бандит, разбойник, прохиндей, злодей. Ах, Машер, за что я так унижен? Ах, Машер, воспитан я в Париже. С чем пирог? Ответьте поскорей, дружок! Пешеходы по лужам, а вода по асфальту рекой. И неясно прохожим в этот день непогожий, почему я веселый такой. Ах, я играю на гармошке у прохожих на виду. К сожалению, день рождения только раз в году. Цветет родная ель, как будто в сказке не были за 3-9 земель. Эти зубы просто прелесть. Позади доска печаль. Не жалею щая челюсть. Ржавеющая сталь. Я приду в Париж, чтобы высказать все.
Pour les amateurs de la chanson. Chante pour vous Charles Aznavour, Georges Brassens, Nino Ferré, Serge Lama et d'autres grands chanteurs. Bonne soirée sur la FR3.
Quand il me prend dans ses bras, qu'il me parle tout bas, je veux aller à la vie en rose. Бабушка. О, Ларус, какой красивый внучка, съесть хочу я этот вкусный штучка. Всем пирог, а ну-ка отвечай. Ура! Мир всегда был солнечным у всех, одна мечта. Лей-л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 ей